Ножницы не закрылись. Видите, ручка вниз. Ленточный замок закрылся. Если бы там сделали нормально, все бы нормально. Ножницы не закрылись. Верхняя часть окна не закрыта. Слышно, как машина ездит. Сейчас будем смотреть. Вот она изнутри. Верхняя часть окна. Вот этот ролик, он не зашел вот в эту цапку. Сейчас попробуем исправить, если... Открыли ножницы. Так, заклинило. Заклинило. Замок до конца не выходит. Вот, нам надо в режим проветривания выйти. Где-то что-то держит. Сейчас будем скидывать створку, смотреть. Все, мы сняли створку. Ножницы. Вверх поднимаем.